Ему что, вырвали когти? Вы зачем его споили? Да что вы за хозяева такие? Почему он так ходит? Эти вопросы с нами навечно. Знакомьтесь, это Барик. Для нас он абсолютно обычный кот. На самом деле у него врожденный недуг – мозжечковая атаксия. Ходьба у него неровная, он часто падает, как будто бы после наркоза. Таким он стал с рождения, вылечить болезнь нельзя. Благодаря нам Барик намного лучше ходит уже с 2 лет. Говорят, что особенные животные очень преданы своим хозяевам. Это действительно так. Большей ласки и любви я никогда не видел. Он никогда не нападает на людей или других животных. Даже не трогает нашего годовалого ребенка, который тот еще не поседа. А вы удивились, когда впервые увидели Барика?